Итак, заказ практически завершен. Изначально заказчик позвонил с просьбой построить ему русскую печь, но при встрече в ходе обсуждения проекта возникла идея сделать кухню из кирпича и заднюю стену сделать теплой. Также я объяснил заказчику, что в процессе обработки кирпича он будет нуждаться в покрытии специальной краской. Показал ему свои работы, он видел камин покрытый краской и сказал, что хочет видеть такой в своей гостиной. Так, давайте пройдемся по самой печи. Подтопок и печь могут работать одновременно. В принципе, мы пробовали, и камин тоже работает. То есть все на тяге хватает для того, чтобы выводить газы из всех агрегатов. Итак, подтопок оснащен у нас котлом, который будет снабжать теплой водой теплый пол и батареи по всему дому. Имеет 3 режима работы. Это прямой ход, отопление лишь самого подтопка и сзади я вам потом покажу, там стоит задвижка для управления теплой стеной. Русская печь. Мы решили сделать универсальный свод. Он хорошо подходит как для выпечки, так и для приготовления сложных блюд. Итак, пройдемся по кухне. Кухня также будет покрываться краской. Здесь будет установлена заливная столешница, раковина и электрическая плита. Здесь мы установили сушилку для полотенца. Этот элемент сильно прогреваться не будет, но для просушки полотенца в принципе будет достаточно. Также мы оставили отверстия в некоторых местах для того, чтобы можно было провести всю электрику. По верху и по низу оставили отверстия для канализации, чтобы можно было подключить посудомоечную машину, которая будет здесь установлена, ну и саму мойку. Так, давайте пройдемся сейчас в гостиную, посмотрим на камин. Вот такой камин заказчик посмотрел в наших работах, заказал такой, но мы немножко изменили его. Изначально здесь шла декоративная корона, но мы решили сделать заказчику небольшой подарок, вырезали птицу. Изначально планировался узором, получился орел, что-то такое среднее. В общем, если полное видео, как я его делал, вы можете посмотреть на канале. Если видео еще не вышло, то можете подписаться на канал, подождать немножко, совсем скоро. Давайте расскажу про камин. Он несет функцию отопления, сделан декоративно, то есть функцию обогрева он не несет. Поэтому мы решили сделать его подовым, так он будет меньше тратить воздуха, да, с помещения, и пламя само будет более спокойным, более красивым. Камин мы сделали достаточно быстро, ушло у нас примерно 1 неделю на него. Но, если честно, больше я с птицей проводился, нежели с одной банкой. Подключили мы его через стену, очень сильно обезопасились там, потому что мои заказчики знают, что я не люблю проходы через стены и в принципе отказываюсь от таких заказов, потому что считаю их наиболее пожароопасными. Но другого выхода здесь не было, мы здесь сильно перестраховались. В принципе, по камину, наверное, все. Давайте пройдем уже на обратную сторону комнаты, покажем вам теплую стену. Итак, теплая стена, как видите, получилась довольно высокая, довольно габаритная конструкция. Стена работает при условии для работы подтопка и регулируется поворотной задвижкой. То есть интенсивность заказчик может сам выбирать, сделать потеплее, да, помещение, либо отключить стену полностью. Теплая стена оснащена чистыми дверцами для того, чтобы можно было обслуживать. Но из-за большой длины ходов мы решили отказаться от колодцевой в пользу колпаковой конструкции. У нас здесь находится 5 колпаков, не считая еще 4 в подтопке. И из топливника газ попадает в 2 колпака подтопка, затем попадает у нас в теплую стену. Здесь у нас находится 1, 2, 3, 4, 5 колпак, горизонтальный вход, и дальше попадает 2 колпака подтопка. Таким образом мы можем изъять из дымовых газов практически всю температуру. Мы оставили одну нишу для того, чтобы можно было легче подключать сантехнику и проводить провода для кухни. Ну и лежанка, какая русская печь без лежанки. Сделали ее достаточно высоко, из особой конструкции нашей печи.
поэтому здесь будет еще устанавливаться лестница. Лежанка будет прогреваться достаточно быстро, но мы постарались сделать так, чтобы не было эффекта сковородки, чтобы она не пекла сильно, чтобы температура держалась около 50 градусов. Так, ребят, как вы понимаете, складкой мы закончили, но впереди еще нас ждет покраска печи, также будет у нас установка заливной столешницы на кухне, проводка всех коммуникаций. Так что это не последнее видео с этого объекта. Ну и впереди еще очень много интересных проектов, поэтому можете подписаться на канал. Все ссылочки в описании, на Инстаграм. Всем удачи, всем пока!